А как мы отправили нашему покупателю наушники с надписью «Долбоёб», и он при этом остался доволен? Значит, приходит нам в магазин покупатель и говорит: наушники есть AirPods у вас? Те, что с гравировками, как в оригинале, с шумоподавлением и прозрачным режимом, есть такие. В общем-то, человек подключил их к своему смартфону, посмотрел все настройки, как в оригинале, и ничего не предрешало беды. Ему понравился звук, а также микрофон, и он спросил, сколько они стоят. В нашем телеграм-канале они стоят в 4 раза дешевле, чем оригинальные. Не оказалось достаточной суммы на карте, и он сказал, что придет чуть позже. Тут пришел онлайн-заказ, и мы отправляем по всей России наши наушники, и отправили человеку новые наушники AirPods Pro 2. Через 3 дня нам человек пишет: подключил ваши наушники, тут выходит вот такое название. Мы открываем и видим. О боже, как нам было стыдно. Так получилось, что тот покупатель, который приходил к нам в магазин, подключил свои наушники к айфону, и название автоматически пролонгируется на эти наушники. Мы, конечно, извинились перед нашим онлайн-покупателем и сказали, что мы допустили ошибку. На складе, вероятно, открытые наушники вам были отправлены. Мы немедленно все исправим. Бесплатно отправили ему новые наушники и подождали те наушники с надписью.